Алла, меня адски бесит храп моего мужа. Я мучаюсь, не могу заснуть, и уже сил нет. Я понимаю тебя, но смотри, мы можем пойти двумя путями. Первое — это сделать так, чтобы ты перестала на это реагировать. И, во-вторых, мы можем сделать еще кое-что полезное для твоего мужа. Почему он храпит? Да? Он в этот момент ощущает, что кто-то претендует на его территорию. Не в момент, когда он спит, а в течение дня. И надо разобраться с этой историей. Как животное вот пришло на свою территорию какое-то, да, и видит враг рядом. Что делает? Рр, рычит. Вот то же самое делает твой муж. Он просто рычит. Надо его успокоить, надо понять ту ситуацию, в которую он попал, и тебе будет хорошо, и он успокоится. Поэтому тащи его, разберемся.